Привет, и сегодня мы играем в игру под названием Метель. И я хотела бы сказать, что моего лица не будет, в игре. И, короче, вот. Я могу озвучить чуть-чуть неправильно, потому что у меня, когда я снимаю на телефоне вот так вот, типа видеоэкрана, что я сказала? Запись видеоэкрана, то у меня нету микрофона. А может и есть? Я забыла. И, короче, если будет озвучка неправильная, то простите. Приятного просмотра. И всем привет, это Метель русский. Так, всякое такое. Так, я хотела этого нега, боже, выбрать Деда Мороза. Подарочек принесет. Играем за Иржином. Он легкий, наверное. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Так, ну вот я и тут. Ищем отмычку. Я это уже, в принципе, проходила, но не помню, какой. Что я сказала? Отмычка. Допустим. Открываем. Я знаю, что сейчас будет. Она мне лает. Лайк вот. Лайк возьму. Спасибо. Валим назад. Что ж поделать. Такова судьба. Сидим. Сидим. Угу. Пришла и оторвала голову нам чумачичья весна. Это мне, что ли? Сам год такой, боже. Посмотри на мою попу. Доктор, что там? Говорю, доктор, что там? Что-то здесь не так. Что там не так? Вроде все. Давай. Все, спасибо, доктор. Выручили. Мне кажется, я знаю, что меня взять на превьюшку. Так, открываем шкаф. Добираем ключ. Хоть бы от этой, это без ключа. Без ключа. Что тут французка, боже. Теперь мы можем посмотреть код от ящика. Вот от этого вот там. Я озвучиваю, поэтому я думаю, что я покажу. 697, 697, 697, 697, 697, 697, 697. Открыть. Ну, открывается теперь кусок. О, ржавый нож. Ящик клику дал. Так, это у нас вон там, да. Вот так. Берите, боже. Я играю на телефоне, мне неудобно, мне на планшете удобнее. Какого фига? Вот, наконец-то. Так, идем в другую комнатку. Я знаю, что сейчас будет, так что нужно заранее выключить свет и взять метро. Так, сейчас поймете, зачем метро надо.
очень надо. Вот, кстати, подпишитесь и поставьте лайк, пожалуйста. Я очень в этом нуждаюсь. Вот зараза. О май гад. Алкашня. Так, идем назад. Хотите, чтобы я в шашки или луну поиграла? Если да, то напишите в комментариях. Так. Блин, я медузу мукать буду. Главное, ты кусок. Так, погоди-ка. А? Что-то здесь Так, не так. погоди-ка. Что-то здесь не так. Там нет ментулы. А давай стаканялки. Чух ты вода. Бежал. Махабат Приявасан, Гадасан, Карасан, Чинбахат Приявасан, Бегасан, Ватасан, Кузикус. Не переплачивайся. Ну и пофиг. Не хочу я ничего переплачивать. О, какой красивый черный. Так, у меня ничего. Вы поняли, в общем. Так. Заходим сюда, идем. Ну окей, там не знаю. Сейчас, где оно? Вот. Сейчас мне, короче, нужен ключ. Заранее все закроем. Потому что там дверь пещеры. Давайте, раз, два, три. Погнали. Так. Во. Все, бежим, валим на гелике. Махабат Приявасан, Натасан, Карасан. Так. Открываем, пока его нет. Быстро берем эту фигню. И ждем. Сам заткнись. Вот выйти собаку у тебя заберу и все. Будешь без собаки жить. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Я спать хочу. Что-то здесь не так. Какой фига, хватит лайкать мои посты. Все, можно идти. Так, открывать надо вот эту фигню. Вы знали? Нет, вы не знали. Не увидите. Ручка, ящик. Теперь нам надо сюда. Тунь. Мунь. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе, показал огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Угу. Так. Взгляд, месяки. И вот это. Вот. Берем смазку. Замазку. Делаем вот так. Дальше мы берем штопор. Закрываем. И делаем вот так. И у меня, короче, одна проблемка. Чтобы открыть кое-какую дверь, где нужен штопор, мне нужен топор. А топора у меня нету. Вот что это за без издевательства? Ты закройся. Спасибо. Вон там дверь. Сейчас, наверное, покажу. Нет. Вот, сейчас покажу, наверное. Я просто озвучиваю после этого. Я забыла, какая там. Тут нет нифига. Тут тоже. Так, а где есть? Тут колбаса. Я хотела бы съесть, но меня убьют. Так. Это не от этой. И не от вот этой. Это вторая публикация, потому что я случайно нажала. Так, что мне делать? Вот от этой двери, кстати.
Так, мне подруга написала, вообще капец. Я тут сижу, озвучиваю, как мне ответить? Ну ладно, такая не подходит. Давай быстрее озвучивайся. Короче, скорее всего, нужно будет просто, потому что я не знаю, как это сделать. Так. Вот. Вон там, видите, бочка? Вон там, за шкафом. Вот это штопор к ней нужен. Так. И что делать? И что мне делать? Снимать провод, наверное. И не хочу озвучивать, мне лень. Ну ладно, давайте всем блоки, наверное, там. Зачем ведро надо? Еще ведро. Зачем ему два ведра? Одно на блоке, другое на ноги. Это сколько? Тут тоже ничего нет. Нога. Что за шим? Валим. Привалили. Если меня плохо слышно, простите, но я пытаюсь прям в динамик орать. Простите. 10, 9, 8, 7, 6. А где 6? Считать разучились. Ну заткнись. Куда ты прешь? Был кусок. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Пришел. Б. Ну, вроде все на месте. Ага. Все так. Все на месте. Это факт.